Сегодня у нас на завтрак шикарная фриттата. Я ее готовила первый раз и обязательно повторюсь. Я ее готовила в аэрогриле, но она абсолютно подойдет для приготовления в духовке. В любую форму выливаете яйца. Я еще добавила немного перепелиных и достаете из заморозки любые овощи. Ну, можно, конечно, и свежие, если есть. Немного палочкой перемешала все ингредиенты, но чтобы не все желтки разболтались. Можно добавить креветки, мясо, колбаску, карпаччо, что угодно. И сверху засыпаете сыром. В аэрогриле параметры 180 градусов на 15 минут. И такая шикарная воздушная поджаристая фриттата получилась. А внутри она безумно сочная. Я съела все 4 куска, и мне было еще мало. Приятного аппетита!